Здесь мы будем делать электрику, электрика в кухне. Также мы будем делать здесь полностью, получается, ремонт, да, то есть сейчас здесь у нас все в таком состоянии достаточно плачевном. Обои, соответственно, все это будет сниматься, все это будет отдираться, стены будем штукатурить. Здесь, соответственно, у нас еще вот такая вот кабина. Сейчас мы начинаем с электрики. Что мы делаем? Мы штробим. Проект кухни у нас есть, соответственно, все розетки и выключатели у нас уже на своих местах. Это очень важно при ремонте в кухне. То есть сейчас мы сделаем электрику, потом будем производить штукатурные и малярные работы и полы.